А, что да. в смысле, что писать, нет? нет, ну просто не да хоть с двух Ой, лет начинать, если уже ребенок понимает вообще, о, о чем речь. Идет. Можно сказать, как раз я вот такую книгу, когда вот ребенок только родился, я вот своей дочери записала. Сейчас она эту книгу сама нашла. Прямо она там была в восторге, разрыдалась. Мамочка, как я тебя люблю. Ты вот с самого рождения, вот мне вот эти каждый там агу, каждое, что я там кормила, как ты меня. Вот все, вот лет будет... я снимаю. С рождения ребенка. Это да, вообще даже, да, это, да вообще это с рождения. зачатие. Ну, с зачатие это. это уже как бы. Как было хорошо. классно, когда мы тебя зачали. Вот это воспоминание. Нет, так а в некоторых культурах считают рождение человека не с момента, когда вот. А с момента зачатия. И мама была молодец, потому что она там чего-нибудь в этот день. Хорошо, хорошо. А, вот это одна методика, да? Но сегодня приходим домой, 10 пунктов, вы же понимаете, да? Есть вторая методика, то есть, ну, есть же люди с мотивацией к, есть люди с мотивацией от. И чары же это прекрасно знают, да? Если вдруг, ну, вдруг вам почему-то вот решили, что дневник успеха это не для вас, вам не интересно, я хочу предложить другую стратегию. Сразу говорю, это провокация, если вы ее выберете, мне будет странно. <связать> э, ну, я не могу не рассказать, да. Есть такая замечательная, э, тоже такая вещь, поставьте к себе красивый ящичек. Да, вообще методика называется ящичек с записками. Ставите такой красивенький ящичек и решаете, ну, например, я хочу построить дачу, чтобы всей своей, своей замечательной семьей каждые выходные выезжать на природу. Потом, э, ну, это я решил в субботу утром, когда неплохо было бы на дачу поехать, да, а потом просыпаюсь в понедельник утром и думаю, ну, надо же пойти денег заработать для дачи. Но мне лень. У меня такое теплое одеяло, на улице такой мороз. Тогда берете записочку и пишите, мне было лень, я решила поваляться, да, поэтому я не поехала на работу. И кладете просто, ну, в ящичек, нормально. И вот все время, когда э, что-то мешает вам сделать что-то для своей будущей дачи, вы складываете, пишете записочку, что это было, и кладете в ящичек. И потом, когда лет через пять придет ваш ребенок и скажет, папа, ну почему у Пети есть дача, у Васи есть дача, там у Маши есть дача, у Светы есть дача, а у нас нету? Ты да, скажешь, ребенок, приносишь ящичек, открываешь. И говоришь, смотри, потому что мне было лень вылезти из-под одеяла, потому что там я решил выпить, потому что там я решил погулять, потому что я копил-копил деньги, а потом купил сникерс, да, и потому что, ну, это... И да. О, это наша стулья. А, ну и так далее, да? То есть, ну, вдруг есть люди, которым такая методика больше поможет. Ну что, пару записок напишите, а потом поймете, что ну, блин, что-то я не то пишу, наверное, надо встать и пойти что-то заработать для своей дачи, да? Что ведь заед? Ну, условно, но ну, может быть здесь такая подойдет. А скажи мне, просто который час. У нас еще 15 минут. А, до скольки. До семи. Смотрите, у нас есть еще упражнение, без которого точно никто не уйдет, да, это вот, вот там вот красивая такая ткань. Я хотела дать еще одно такое маленькое классное, классное упражнение, просто давать или не давать, как у вас? Давай, давайте, время не теряем, работаем. И до утра. Меня можно по фишкам не останавливать, я точно могу до утра говорить, поэтому, я потом скажу просто, где их посмотреть еще можно. Хорошо, тогда мне надо три добровольца. Боже мой, первый раз в жизни выходит сплошной мужчина. Женщину дайте. Или я выйду, или я. <связываю> <связываю> Значит, тихо, мужские <связываю> разборки, мальчики, <связываю> решайте между собой. Хорошо, тогда а, вы выходите за дверь, так, чтобы вы не подслушивали, и решайте, кто первый, кто второй, кто третий. На троих там сообразитесь. Только не очень далеко, чтобы как-то дозвалось. Пока не подслушали. А, смотрите, мы все знаем, что есть... А, Положительная обратная связь и отрицательная обратная связь. Да? Людей можно мотивировать, демотивировать, ругать, хвалить, давать премии, давать штрафы. Какая из технологий эффективнее, как думаете? Поощрение. Поощрение. Угу. Сейчас проверим. Значит, смотрите, мы сейчас задумаем некое действие, одинаковое для всех трех участников. Я их буду приглашать по одному. А, их задача угадать, какое действие мы от них ожидаем, и это действие сделать все что угодно, там, не взять отчатка. маркер, взять, не, ну, Может, там, -то какой, -то какой, -то, какой -то, а? Как сейчас расскажу. Какое дальше еще какое-то действие простое сделать? Ну, на... Нарисовать цветочек на... Сказать, кто он. Наверное, со мной. Нет, хорошо. Я нарисовать, этому там ждать долго. Давайте, да. не знаю, там, где зеркало... Ну, что-то взяли, ну, что-то взять. Потому, что что взять. Стил... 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 Подойти конкретно тому... кому-то и поднять его, чтобы он встал. Я хочу сейчас что-то совсем попробовать. Это, вас, да, стильчик, нот, живем, я заберу ноутбук, сесть сюда на это кресло. Да, да, вот, хорошо, мы... забирай. Только заберите кто-то. Хорошо, кто -то. хорошо, хорошо смотри. Тихонько, тихонько. Только, пожалуйста, если вот вы сейчас тратите, то мое упражнение оно не будет там рядом. Первому участнику мы говорим холодно, когда он делает что-то неправильно, говорим там теплее, горячее, если он делает правильно. У -у -у. Второму участнику мы даем только позитивную обратную связь. Но ну, мы говорим горячое тепло, когда он двигается в правильном состоянии, и молчим, когда он двигается неправильно. Не надо говорить там чуть-чуть холоднее, ой, чуть-чуть менее -чуть тепло и так далее. Ну, Это же ну вы вот, честно, молкает. да? То есть тепло горячо, либо молчим. Третий участник от нас получит только отрицательную обратную связь. Если он делает неправильно, мы говорим, что холодно, там холоднее мороз. Если он делает правильно, мы молчим. Только молчим все, иначе мы картина изменится. Первое мы говорим горячо холодно, второму мы говорим там тепло горячо, Третье, мы говорим только холодно, там мороз. Тогда непонятно? Если есть желание, в принципе, на упражнение я вообще засекаю время, сколько первый участник до него дошло, сколько второго? Ну, нет, часов, если кто-то хочет засекать. Вам что а, Первое. желали но. А вы не подслушиваете. Игорь, да? Ой, <свят> Андрей. <свят> а... а, смотрите, а... мы загадали некое действие, которое вам надо угадать, какое и его сделать. Для того, чтобы вам было понятно, помните, в детстве игра была там тепло, горячо, холодно. Мы будем помогать. Если вы будете двигаться в правильном, стоит, вы теплее, горячо и так далее. Если неправильно, будем говорить холодно, холоднее, мороз и прочее. Для того, чтобы делать, мы, ну, что-то делать все время. Вы могли кто-то руководить немножко. Холодно. Холоднее. Теплее, теплее. Теплее. Теплее, теплее, еще теплее, все. Теплее, горячо. Хорошо, хорошо, горячие. Только вы следующему игроку не надо взглядами показывать, что делать. Хорошо. Время начитали? Я вообще-то по коленкам смотрела. Что, уже коленками показывают? Присаживаемся. Сейчас посмотрим, как справятся следующие участники. А, вы, бы не Ничего, не знаю, вы не участвуете. А, да, да, кстати, лучше вы просто можете. молчать. Мы помним второй участник, да? Mm -hmm. Mm -hmm. Второй человек. То есть не кручил, с бейджиком. Правильно на компьютере. Игорь, э, команда задумала некое действие, которое вам необходимо выполнить. Легко. Для того, чтобы...

Так. Тепло, теплее, теплее, тепло. Ну, а а? Время распитания? <связь> Спасибо. <связь> так, Игорь, вы, сейчас вы знаете, не знаете условия над да, видео, поэтому в этом <связь> Так, не перепутайте, пожалуйста. Ну, вы да? И не говорите теплее. Ну, ну, ну то есть молчу. я знаю, а команда задумала некое действие, которое вам необходимо выполнить. Для того, чтобы вам было проще это сделать, мы будем подсказывать. То есть если вы будете удаляться от намеченной цели, мы будем говорить, что холодно, холоднее, мороз и так далее. Понятно? Не можно пытаться? А, нет, просто делать действия, а мы будем говорить туда, не туда. Ну вот там. Холоднее, холоднее, нет. мороз. Угу. Холодно. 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 холодно.

Спасибо. А, да, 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 да. Хорошо. А, давайте сейчас узнаем, что по времени получилось. Ну, первый участник. 16 секунд, последняя минута 14, второй в районе 40 секунд. Ага. Ага. А, значит, ну для тех, кто был за дверью, да? первому участнику мы говорили, когда и горячо, и холодно, второму участнику мы говорили только, когда он приближался к цели, когда это горячо и теплее, третьему участнику мы договорились давать только отрицательную обратную связь и говорить, когда он уходит от цели, да, ну, там, холодно и так далее. Мы жестокие, простите нас, пожалуйста. А, вы увидели, да, смотрите, когда ругают и когда хвалят, это просто вот как два вектора, ну, как x, y есть, да, который управляет, куда идти. И когда, есть, и когда я иду в правильном направлении, мне говорят, молодец, и когда я удаляюсь, мне говорят, не молодец, меня и то, и то к цели продвигают. Когда мы оставляем только один вид обратной связи, когда только хвалим, человек не понимает, когда он делает неправильно. И он может делать неправильно очень долго и выступать на те же грабли а, То же самое, когда мы даем только отрицательную обратную связь, да, с человеком тоже наступает ужас-ужас, потому что понять, когда же я молодец, нет никакой возможности. И понять, что я двигаюсь в правильном направлении, тоже нет никакой возможности. Поэтому такой хороший, яркий демонстратор, кстати, если вдруг ваше руководство решит ввести только штрафы в компании, соберите стопов и сделайте с ними это упражнение. Очень показательно. Хорошо. Есть какие-то вопросы по этой части? потому что мы приступаем к самому вкусному. Значит, для того, чтобы вкусное состоялось, нам надо вынести все стулья отсюда. Я предлагаю где-то в уголочке сложить вещи, а иначе нам просто не хватит места. Все провода, все флипчарты, все стулья мы ну, выносим. Ну, Только, наверное, сразу вот...